Магазин часов All-Time представляет мужские наручные швейцарские часы Victorinox, размеры корпуса, диаметр 42 мм, длина с ушками 51 мм, толщина корпуса 14 мм. Корпус из нержавеющей стали с ПВД-покрытием, циферблат зеленый. На заводной головке логотип производителя. На задней крышке логотип производителя и информация о часах. Ремешок каучуковый, крепление ремешка к корпусу мягкое. Длина ремешка 24 см. Застежка классическая.